imagine how physically punishing it was for Tom to be on the wing. The wind distorts your vision. It's almost impossible to breathe. Этого не может быть. Это точно. Черный сейф ЦРУ взломан. Я все правильно понимаю? Взрыв в Кремле? Вообще-то взрыв устроили те, кто гонялись за ним. Атака на разведбрифинге? 2 месяца назад всего-то. Тогда понятно, почему он в наручниках, но что он опять здесь делает? Если кто-то и способен удержать мир на краю пропасти, то только он один. Если он возьмется за это. Адекватные люди во всех странах в полной панике. В чем заключается ваш план? В этом году Твоих людей подставили, Итан. Все твои тайны раскрыты. Вся твоя суть, все, что ты сделал, привело к этому. Вы что, дали ему авианосец? Том Круз. Наша жизнь — это сумма наших решений. Это твоя судьба. Твоя миссия. Я ни о чем не жалею. И ты не жалей. Вы должны довериться мне. Только один раз и все. Миссия невыполнима. Финальная расплата. Скоро. Только в кинотеатрах.